trapped in the concept. Falsely accused was used and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace. Здорово всем, пацаны! Приветствую вас на своем канале. Скоро, ребята, я буду строить свою студию. Как бы я в частном секторе живу и уже все там готово. Осталось только поставить двери, сделать стены. Но речь сегодня пойдет не об этом. А речь пойдет о том, что мне нужно будет куда-то записывать видео. И что я для этого сделал? Прикупил я себе телефончик нормально с камерой. На него сейчас этот блок и снимается. Обзор на телефон будет попозже. На телефоне 128 гигабайт памяти. Но я решил еще прикупить на всякий пожарный. Мало ли, может у меня компьютеру не будет доступа. Взял я себе такую вот SD-карту на 128 гиг. Это карта Transcend microSD 300S. Название полное будет в описании под стримчиком. Ребят, кому не влом, там черканите комментарий, затащите лайк, это продвигает видео. И может быть это мне поможет когда-то пробиться в топ-стримеры. А если я стану топ-стримером, то я свою аудиторию никогда не забуду. Так что, ребят, теперь у меня будет в телефоне целых 250 гиг. Нормально, я думаю, для видео, для стройки, для влогов этого всего хватит. И плюс я взял все-таки вот Xiaomi Band 5, такие браслет. И фишка заключается в чем в этом браслете, ребят, если что, я вам рекомендую. У меня просто до этого не было как бы браслетов. Фишка в чем, я могу отключать и включать камеру на расстоянии. Что я вам сейчас и хочу продемонстрировать, ребят. Сейчас я только ее найду. Вот так вот это выглядит все. Сейчас я жму вот эту кнопку, вот эту вот белую, да, и видео прекращается. Все, ребят, тащите лайки. И часы потухли. Ну вы, короче, поняли, да? Если что, ребят, рекомендую. Мне сегодня продавец прям посоветовал. Как всегда, я скупляюсь в магазине StealthSmart, который мне за рекламу не платит. Порекомендовал именно вот эту карту Transcend на 128 гиг, 10 класс. Если что, ставьте себе в телефоны. У меня уже скоро будет памяти в телефоне больше, чем в компьютере. Сейчас на часах, ребята, 20 минут 4 утра, а я решил записать видео про флешку. Все, ребят, всем пока-пока, всех помню, особенно своих постоянных зрителей и подписчиков. Всем привет, ребят, всех помню. Скоро, думаю, в зиме управимся, если все нормально, не хочу загадывать. Скоро будет движуха, увидимся на Твиче. Пока-пока.